Философия жизни состоит в том, что прежде чем быть, существовать, остаться живым, давать потомство, надо иметь пищу. Громадная историческая заслуга якутов состоит в том, что они передвинули границу скотоводства мира за полярным кругом. Это наш золотой фонд, это история нашего народа, история наших предков. 100 и более медалей – это и есть перемотка спроса рынка. Развитие животноводской науки и любой науки – это хорошо забытое прошлое. Вот лошади, и, значит, экономика, и корм. Вот стоит пятый иск. Это животноводство. Это и есть экономика нас. Посмотрите, какой простор, сколько цветов, сколько зелени. Ботанический состав, если мы пройдем сейчас, не менее 50 видов, наверное, найдем. Да? Чугунов Афанасий Васильевич, почетный гражданин Республики Саха-Якутия, ученый в области породообразования, селекции и охраны генофонда местных пород животных Республики Саха-Якутия. В 1961 году он окончил сельскохозяйственный факультет Якутского госуниверситета по специальности ученый-зоотехник, являясь первым выпускником университета. Он автор 11 монографий и научно-популярных книг, 230 научных статей, 60 учебно-методических работ, 7 учебников и учебных пособий, 180 публицистических статей и 27 литературно-художественных произведений. Афанасий Васильевич является действительным членом Национальной академии наук. С 2008 по 2013 год он являлся вице-президентом Академии наук Республики. В 1989-1992 годах работал ректором Якутского сельскохозяйственного института. Он заслуженный деятель науки Российской Федерации и Республики Саха, доктор сельскохозяйственных наук, профессор и лауреат Государственной премии в области науки и техники Республики, почетный работник высшего профессионального образования России, отличник сельского хозяйства Республики Саха, учитель учителей, почетный ветеран системы образования Республики, член Союза писателей и Союза журналистов России. Профессор Афанасий Васильевич Чугунов – инициатор открытия и научный консультант инновационных общеобразовательных школ, или простыми словами аграрных школ Республики. Мельжиксинской средней общеобразовательной агропрофилированной школе Мегино-Кангаласского улуса присвоено имя академика Афанасия Чугунова. Он является почетным гражданином Мегино-Кангаласского района и Мельжиксинского и Джанхандинского наслегов. Афанасий Васильевич Чугунов – кавалер ордена «Дружба», медали «За трудовую доблесть», награжден золотой медалью Академии наук Республики Саха-Якутия, медалями имени Макаренко, академиков Вавилова, Черского, награжден грамотами президента, правительства, Государственного собрания Илтумен Республики Саха-Якутия. Я бы подразделил животноводство, где я работаю. Так, познание его, в частности, якутского животноводства, на 3 этапа. Это первый этап – этнографические исследования, этнография, где включаются выдающиеся труды таких ученых, как академик Мингендорф, этнографы, как и известные этнографы, как Мак, Ионова, Шарашевский, которые в свое время, это 19 век, оставили в своих этнографических исследованиях
описали жизненный быт наших предков народа Саха и северных народностей. Их культуру, можно сказать, ну, не сколько культур, сколько технологий содержания, примитивные условия содержания крупнорогатого скота, лошадей, оленей в Якутии. Второй этап, последующий за ним, я считаю, это экспедиционный период исследований животноводства. Тут особенно следует подчеркнуть экспедиции Академии наук Советского Союза 1925-26 годов. В частности, по животноводству такие исследования, как, например, я бы подчеркнул, значит, работу Салтыкова-Шубской, так, называется «Якутский крупнорогатый скот». Так, они в составе экспедиции Академии наук работали и охватили большую территорию нашей республики. И в 1932 году издали в Ленинграде монографию «Якутский крупнорогатый скот». Вот передовица этой монографии, выдающийся зоотехник, академик Ефим Федотович Лискун писал: громадная историческая заслуга якутов состоит в том, что они передвинули границу скотоводства мира за полярным кругом. Так? И их заслуга состоит в том, что без их заселения полярный круг до сих пор не был бы освоен. Это 30-40-е годы, значит, прошлого столетия. Ну, третий этап, надо, конечно, подчеркнуть, это свежий, последующий этап, это стационарные исследования. Тут особо необходимо выделить труды, например, по коневодству профессора Михаила Федоровича Габышева, так, по скотоводству, якутскому скотоводству Якова Лазаревича Глемботского, генетика, Спиридона Назаровича Попова, последующим стационарным исследованием сотрудников Якутского научно-исследовательского института Георгия Павловича Кортова, Петра Аполлоновича Романова, Петра Ивановича Копейка, так, и многих других, которые впервые в стационарных условиях глубоко изучили биологические, адаптивные и продуктивные качества, хозяйственно полезные признаки якутского скота и якутско-холмогорских и сементальских помесей. Изменилась форма хозяйствования. Так, животноводство перешло на частный сектор экономики. Значит, сейчас 80% поголовья крупнорогатого скота, 60% лошадей и столько же процентов оленей содержит частный сектор, крестьянское хозяйство, лично подсобное хозяйство, где ограничено поголовье животных, примитивный образ технологии, так, малая, значит, площадь скотопомещений, низкий уровень ведения отрасли не позволяют вести стационарные исследования. Крестьянин не допускает в своем хозяйстве и не держит специалистов, тем более не допускает. Это нет возможности. Что там на 3, 10, 20, 100 головах вести, понимаете, стационарное наблюдение. Поэтому несколько угасло вот это стационарное наблюдение. Отдельным исследователем якутского НИИС сейчас проводятся обобщающие, значит, работы проводятся по стационарным наблюдениям. Начал свою исследовательскую деятельность в середине 60-х годов путем стационарного метода исследований.
Вот. И тема моего исследования называется «Продообразование, селекция и охрана генофонда сельскохозяйственных животных, местных пород животных». Породообразование, от слова «порода». Что такое порода? Человечество понимает слово «порода». Иногда народ человек, он какой породистый, большой человек, большое телосложение, сильного, крупного человека называют породой. Но от животноводства это конкретно породой называется группа животных, которые созданы творческим, интеллектуальным трудом в течение многих лет ученых и специалистов. Так, цели, задачи создания новых пород – это и есть, значит, создание новых типов животных, так, новых пород, более высокопродуктивных, более адаптивных, дающих легкую себестоимость продукции. Вот основная задача. Так. Теперь надо подчеркнуть, значит, вот породообразование Якутии, животноводство Якутии, началось еще середины, то есть, в конце 30-х годов. Путем завоза сементальских и холмогорских пород для улучшения продуктивных качеств якутского скота в Якутии, я считаю, это было очень правильное решение. Так, все существующие культурные породы мира были созданы в результате скрещивания и гибридизации. Они сейчас их есть. Сейчас считается примерно около 5000 разных пород и видов животных в земном шаре. Вот. Теперь у нас якутский скот, аборигенный якутская порода лошадей, их 2 типа, они сохраняются в чистоте. И очень правильно. Это наш золотой фонд, это история нашего народа, история наших предков, гордость наша. Их надо сохранять и дальше увеличить поголовье, улучшить технологии содержания, в частности, кормления, вести селекционно-племенное генетические исследования и использовать ценный генофонд этих пород не только в территории нашей республики. Сейчас вырос спрос на гены якутского скота и лошадей за пределами нашей республики. Его надо использовать умело и быстро. И с другой стороны, качество, значит, пищи. Это, значит, особенно жеребятина, ну и продукты питания. Ведь прошлый месяц, как осень, значит, 22 года проводилась в Москве, там, значит, наши по своим продукции переработки завоевали около 100 и более золотых медалей. Не это ли доказательство, что ценность генетическая, так, ценность наших пород. Мы должны выводить, значит, наши породы как, значит, золотой фонд в развитии, значит, коневодства, значит, скотоводства и мировой уровень. Природа существования наших пород якутского скота, пород лошадей и пород оленей. Ведь, товарищи, они, бедные наши, находятся под круглогодовым прессингом, значит, природных катаклизмов. Это низкая температура, длительная зима, энергозатрата при кормозабытии, передвижении. Это, значит, хищники, так. Это, значит, зимой дефицит солнечной радиации,
цветоводня. Несмотря на это, вот эти наши породы и виды животных сохраняются. Вот это их ценные свойства, ценный генофонд наших местных пород. Их надо охранять и размножать. Селекция и порода. Так, поскольку это направление моих научных исследований. Ну, о породе я сказал. Так, теперь, это наши породы, кроме того, сейчас выведенные нашими практиками ученые цементализированный скот, цементальский, холмогорский скот, они сейчас, наш центр признает их местными породами, местными типами цементальской холмогорской скота. Да, это и есть, потому что чисто породные, культурные породы нашей низкой культуры ведения отраслей не могут существовать. Да? А они, наши породы, имея некоторые, значит, гены, адаптивно особенные гены, так, и гены, значит, способности переваривать, усваивать, значит, низкокачественные корма, выдерживать такое длительное стойловое содержание, круговое содержание, таких пород нет. Вот это я говорю на том плане, что заострить внимание дальнейшими практиками и, значит, наших ученых в этой проблеме. Их надо углублять. Селекция породы. Якутский скот, мы говорим, это так и остается, чисто породное разведение. Мы их и тогда держали, наши предки, в хатонах, и сейчас держим. Так? То есть самым смягчаем, значит, климатические факторы влияния. Так? А насчет якутского скота, то есть якутской лошади и, значит, оленей, когда были апробированы 3 породы якутской лошади в 1867 году, признаны Министерством сельского хозяйства Советского Союза, что у нас 3 породы, там написано «порода, созданная в результате народной селекции». Тут надо уточнить. Народная селекция значит творческий труд человека. А в коневодстве, оленеводы – народ не ученый. Творческий труд селекционной деятельности их, тут у них, конечно, только подразумевается. Тут, товарищи, надо давать путем якутской породы лошади, выведенной в результате народной селекции и природной селекции. Добавляя природную селекцию. Вот те факторы, негативные факторы, которые я сейчас перечислил, как прессинг круглый год, значит, это есть, причем они выдержали и холод, и голод, так, и остались таковыми. Здесь влияние, значит, закона природы, значит, природа-организм. Так? Природный организм. То есть фактор, значит, закон сохранения видов. Так? Дарвиновский закон. Так? Человеческий фактор народной селекции есть, конечно. Тут, если хороший коневод, он ежегодно отбирает, можно сказать, научно селекционирует хорошего жеребца, который имеет больше, значит, более крепкое, жизнеспособное и крупное потомство, кобылу, так, группу. Тут есть и которые, кроме того, я говорю, хорошими тебеневочными качествами, так, экономные передвижение пространства я добавляю. А ведь при передвижении и летным, и зимнем, так, затрачивается
и освоению, значит, низкого качества пастбищного корма, так, усвоение, переваривание, так, затратится громадное количество энергии. Так, и, значит, наша порода, якутский скот, якутская порода лошадей, так, и олени владеют вот этими качествами, за экономным расходованием энергии в условиях низкой культуры, технологии содержания. Таких пород нет. Культурные породы обычно содержатся и выводятся в условиях интенсивного питания, высокой технологии содержания и селекции. То, чего у нас до сих пор в нашем животноводстве якутском отсутствует. В мире, сейчас в цивилизованном мире человечества, так, грозит 3 опасности. Это война, это продовольственная проблема, и это, значит, экология. Я бы добавил 4-й. Это, значит, ковид. Ковидное заболевание. И что дальше будет? Ведь это грозит цивилизации. Да? Так что вот продовольственная проблема ставится очень. 1/3 населения земного шара сейчас голодает. Вот сейчас геополитика, которая проводится, значит, последние годы, да, она и вынуждает, да, продовольственные проблемы. А ведь философия жизни состоит в том, что прежде чем быть, существовать, остаться живым, давать потомство, надо иметь пищу. Надо иметь пищу. Это древнегреческие философы еще об этом подчеркивали. И это вытекает сейчас очень остро. Очень остро. Поэтому собственная продовольственная проблема, так, возникла и у нас, в Якутии. Так. Поэтому что спасет нас? Кто спасет? Что? Какое производство? Именно интенсификация, так, аграрное производство и науки. Вот это нас спасет. То есть, а для этого что делать? Для этого надо сохранить генофонд своих пород. Своих пород крупного рада скота, лошадей, да, и оленей. Совершенствовать их генетически-наследственные качества, увеличить поголовье, улучшить технологии содержания. Вот в чем философия животноводства, значит, животноводства во всем мире. И у нас особенно. Я говорил, существует более 5000 разных пород и видов животных, да, фауны. Да. Из них сегодня, вот, на них сейчас особенно, значит, дает закон философии время и пространство. Возникла проблема глобализации. Что это такое понятие, значит, животноводства? То есть господство более высокопродуктивных пород, видов над малопродуктивным, но хотя так, адаптированным в местных условиях породами. Вот из этих 5000 видов и пород животных сегодня ученые подчеркивают, что
остается дальнейшего разведения всего пригодного в условиях рынка только 30%. Остальное 70% грозит судьба исчезновения и уничтожения. Вот наш якутский скот от него относится к категории исчезающая порода. То есть мы должны, значит, мы должны бороться животноводу ученой республики, чтобы выходить из класса исчезающих пород в отношении якутского скота. В отношении понятия глобализации пород. Это рынок. Рынок вынуждает уничтожению пород. Так? Его принцип интенсификации, процесс спроса и предложения. Остальное, а время – это разгосподство, это господство в пространстве, распространение этих высокопродуктивных классических пород во всем мире. Пример. Знаменитая американская порода галштина, молочная галштина фрицкая. Сейчас в мире не осталось, значит, молочной породы, не носящих гены американской галштинской породы. Но временное положение этой галштинизации, значит, оказывается чрезвычайная опасность. И это поняли. В чем сущность? Сущность в том, что, конечно, при галштинизации, при скрещивании культуры местных пород с высокопродуктивной галштинской породой, имеющей средний удой в Америке 10 тысяч килограммов молока и более, да, их скрещивали с местными породами. То есть, потому не первым поколением осталось, как называется за технической наукой, вводным скрещиванием остановились, но пошли на поглотительное скрещивание. То есть концентрация генов, в конце концов, поглощение генов местных пород, оно привело к тому, что эти высокопродуктивные породы, у них сократилось время выживаемости, только лактируют, дают продукции, выдерживают всего 3-4 лактации, 3-4 года, тогда, когда местные породы, крупная рогатая скота, доятся, дают мясо 10 и более, около 10 лет. А наши якутские породы, более 10 лет. Дают продукцию мало, но дают продукцию, дают приплод. То, чего теряет местные породы. Поэтому эта глобализация сейчас стали понять, не надо увлекаться. Галштинская порода в 80-е годы, 70-80-е годы были завезены и в Якутии. Мы же народ такой, своих не замечаем, завидуем посторонние. Это явление везде есть. Вот это и в культуре, и в искусстве, не только, в аграрном секторе, и в науке они существуют. То, к чему привели, это приводит, это отдельный вопрос. Как мы знаем, как доказали наши практики животновода в 2005 году в Москве, на выставке 2020 100 и более медалей, это и есть прямой спрос рынка. Спрос есть, предложение наше требуется. И очень мало сейчас мы. Только год один раз выходим. А надо это предложение расширить путем увеличения
так, производство продукции ценного качества нашего генофонда, наших местных пород. Поэтому, значит, они имеют громадные и исторические, и хозяйственные, и, значит, продовольственное, экономическое значение. Я в конце хочу остановиться на проблему наука и производство. Наука и производство, в частности, в Якутии. Аграрная наука и наука и производство, их связь, потребность. Еще великий сатирик Аркадий Райкин говорил, я помню, без индукции и дедукции дайте нам продукцию. Слушай, научное понятие аграрного производства сейчас сидит как раз вот в понятии Аркадия Райкина. Науки мало внедряется. Сейчас, особенно начиная с 90-х годов, я причину сказал. Мелкотоварное производство, значит, значит, исчезнование потребностей в науках и специалистов. Так не должно быть. Так? Поэтому что надо делать? Я думаю, на мелкотоварном производстве, а сейчас на личном товарном производстве находится около 80% поголовья, 60% и более лошадей и оленей нашей республики. То есть внедрение научных исследований так, затрудняется в этом. Изобретать велосипед не надо. Этот велосипед якутского типа, модели, оно изобретено в 60-е, 70-е годы учеными животновода Якутска НИИС, Института луговодства, Института биологии, так, Института Якутского государственного университета, ЕСХИ, так, они сейчас пылятся в архивах, в библиотеках. Их надо поднять, и эти технологии надо использовать, внедрять. А там же технологии выращивания, технология продовольствия, так, технология, значит, земледелия, почвоведения, так, все там было исследование. Этому учеными, прошедшими нашими уважаемыми учеными. Так, вот смотрите, так, они в этом плане и часть моих трудов. Так. Кооперацию организовать, кооперативный труд. Я не говорю колхозный совхоз. Некоторые ученые говорят, давайте вернемся к колхозно-совхозному производству. Тут час истины есть. Но многие кричат, мы не вернемся к Советскому Союзу. Советская наука. А между прочим, советская наука признавалась, значит, наряду и советская технология, как признавалась наряду с зарубежными, значит, технологиями и науками, почти наравне. А образование, я считаю, выше было, чем зарубежное. Кооперация труда расширила возможность внедрения исследований, стационарных исследований наших ученых. Развитие животноводской науки и любой науки человеческого отрасли – это хорошо забытое прошлое, особенно у нас прошлое. Так? И вообще развитие общества, философия его – это спираль. Так?
эта спираль точно даже так же, философский спираль, и относится к науке. И в этом плане мы должны, значит, уважать, оценить, значит, глубоко, значит, исследования предыдущие, и этнографические, и экспедиционные, и стационарные методы исследования наших ученых, воспользоваться им, в духе их воспитать будущих ученых, молодежь, и широко ее пропагандировать. Благодарю за внимание. Философия это наша липецкая нация. Очень глубокая и очень заманчивая. Это наши предки, это наше настоящее, это наше будущее.